На данный момент мы уже имеем логотипы, некоторые элементы стиля, поэтому в ближайшее время мы уже будем заниматься оформлением гайдлайна на основе этих материалов. Гайдлайн будет доступен для скачивания в электронном виде в сети интернет и будет периодически обновляться по мере появления материалов. Хотел обратить ваше внимание на то, что существует разница между брендбуком и гайдлайном. Поскольку эти понятия часто путают, позволю себе еще раз объяснить разницу. Гайдлайн – это паспорт стандартов. В нем описываются основные принципы именно визуального оформления. Гайдлайн может быть как и частью брендбука, так и может быть отдельным документом. Брендбук ⁇ это уже обобщающий документ, и в нем описываются ценности бренда, его миссия и философия. Именно оформление брендбука есть одно из конечных целей данного проекта. Из двух вышедших в финал логотипов в основе бренда мы будем использовать логотип, разработанный Антоном Сторожевым. Данный логотип полностью отвечает концепции Черников-город-легенд и является более универсальным в использовании. Он позволяет развить тему клубка в жизни нашего города. Клубок может использоваться в оформлении культурных, спортивных мероприятий. Лентами-клубками могут быть проложены туристические маршруты. Клубок может быть перенесен в трехмерное пространство и стать в конце концов, скульптурой, например, или вот. Что было именно нами доработано в логотипе после Сторожева, сейчас я расскажу. В течение последнего месяца мы дорабатывали данный логотип. Целью было добиться полное соответствие с требованиями, которые предъявляют логотипу города и универсальностью его в использовании. В процессе мы использовали обратную связь, учли мнение, пожелания участников проекта, фокус-групп. В частности, нами было доработано шрифтовое решение, то есть вверху вот как было, и внизу как бы уже конечный Результат. Мы изменили соотношение знака к шрифтовой его части пропорционально. И в клубке сделали тоньше линии. И благодаря этому знак стал светлее. В целом логотип стал более гармоничен и пропорционален. Символы реки, церкви, меча и монаха, присутствующие в знаке, были изменены. Основной акцент теперь перемещен именно на них, и они легко узнаваемы. Как результат доработок логотип теперь можно использовать практически на любых носителях любого размера, без потери информации, без каких-то дефектов, и выглядит он цельным и легко считывается. Варианты цветового решения. В основу были взяты теплые цвета. Да, корич... конечно, э, то есть э, коричневый и желто-оранжевый. Они создают контраст между собой. И, на наш взгляд, хорошо вписываются в общую концепцию оформления. Э, вот варианты оформления футболок. Э, нами был разработан как эконом вариант. И варианты рассчитанные на более массовое производство. То же самое касается чашек, возможны разные варианты нанесения. Вот еще альтернативный вариант оформления. Это в основном были взяты цвета из окружающего мира. Голубой это цвет воды и неба. Желтый это цвет пшеничного поля, и зеленый это цвет зелени, леса, травы. Вот. Спасибо вам большое за внимание.